У меня лед растаял. Да, я возьму у тебя. Губернатор, вы обещали потанцевать со мной? Конечно, с удовольствием. Эй, Уолли, пригласи на танец жену губернатора, а я сниму это на камеру. На, подержи. Эмили, крошка, пойдем спляшем. О, нет, спасибо. Да пошли же, давай, шевели поршнями. Ты не говорила мне, что работаешь на Уоллис Паркса. Я многого не говорила тебе. Я не говорила тебе, что я нежная, чувственная, заботливая женщина. Знаешь, что я люблю больше всего на свете? Что? Секс на пляже? Я пошел за машиной. Подожди. Давай сначала выпьем. Принеси нам по паре коктейлей. Простите. Сенатор, мне так нравится, как от вас пахнет. Кто знает, может быть, однажды ты станешь первой леди. Только интересно, был ли губернатор у тебя первым мужчиной? Мы встречались в саванне во время вашей губернаторской кампании. Но вы, наверное, не помните. В тот вечер мы так напились. Наверное, вы меня с кем-нибудь путаете. Простите. Вот это партнерша. Все, милочка, отплясали. Ну как, тебе понравилось? Простите. Эй, дружок, дай-ка мне огурчик.